включите голову. Ну, это же невозможно сделать такие детские ошибки на первых минутах. Вроде вышел откуда-то неизвестно куда. Тот человек, который играет ради денег, особенно в сборную, то ему вообще не место ни в сборной, ни в каком клубе. Самое важно забить быстрый гол и потом контролировать игру. Команда такая боевая, досвеченная. Атакуем, стараемся забить как можно больше. Играя за национальную сборную, надо иметь больше ответственности, выходя на футбольное поле. Качество украинских футболистов оно намного выше, чем тот уровень футбола там, в последних играх Чехон. Мы имеем то, что мы имеем. Ехать на чемпионат Европы без цели выиграть его нет смысла. Потому что ниже своего уровня опускаться нельзя. Надо, надо менять. Вот здесь надо менять. Да, отвечаем. Все, до свидания. Слово.